Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, що хвилини можуть піти з життя через міркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим разом заради добра. Вечір добрий, тема дня на каналі Кіровограти. Сьогодні в нашій студії Олександр Михайлович Дубенський, викладач навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Кіровоградської області, полковник запасу. І доброго вечора. Доброго вечора. І перш ніж почнемо розмову, я продовжу вас все-таки представляти. Ліквідатор е Чорнобильської аварії першої категорії. Отже, Олександру Михайловичу було більше 30 років, так якщо я не 33, да. коли трапилося те, що трапилося, і сьогодні ми будемо говорити про... Ваш особистий досвід в контексті того, що пережила Україна, і, мабуть, усе увесь пострадянський простір скільки 28 років тому, так? Так. Отже, Олександр Михайлович, як ви дізналися про трагедію, яка трапилася на Чорнобильській АЕС? Я в 1986 році находився в те време, проходив службу в цей час, де в Кировограді займався мобілізаційною роботою в штабі Гражданської оборони Кіровоградської області. Вот. о том, что была такая же летняя, теплая летняя погода, как сегодня, вот. то есть вот все, все, все должно зацвести, все было прекрасно. Вот и я каждый год я созванивался с родителями, так как родители меня проживали в городе Киеве. И вот именно от них по телефону я узнал, что в Чернобыле, под Киевом произошла такая авария. Тут то -то это была неофициальная информация. Нет, это просто от моих родителей. Отец мой работал тогда в городе он тоже офицер был запаса, работал как юристом там. Вот. И поэтому я, в общем-то, от него узнал, что та -та такое произошло. Ну, соответственно, ввиду того, что я имел определенный опыт уже на ядерных авариях, которые происходили ранее, вот, допустим, челябин 40 это Кыштым. Там, то есть при... масштабы трагедии вы усведомливали еще оттуда, не Да, И надо было подсказать, хотя бы родителям уточнить, правда ли все это. Поэтому я быстренько на самолете у нас еще, да, самолеты летали тогда, вылетел я э, в город Киев, там, через 40 минут я приземлился там. Приехал к ним, померил там фоновое значение, зараженность, которая там существовала, немного уже было зараженность. Это был апрель месяц, это был ну, второй день после аварии, будем так говорить, о котором еще не сообщили. Еще, хотя, по, по большому счету, должна была бы сработать та система, чем мы занимались длительное время. Ну, когда я прилетел туда, в Киев, показал, все, надо же было возвращаться домой. Вот. Если туда я вылетал на самолете, то назад я добирался уже, будем считать, чуть ли не попутками, потому что люди бежали. Ну, паніка почалась. Чого так трапилося по вашому? Що спочатку люди одне другому переказували цю інформацію, а потім вже прозвучала якась офіційна позиція влади существує так називаємо система оповіщення. Якщо б ця система оповіщення і все руководство зробило, було як заложено було в наших документах на папері, то все б було може не так. но ввиду того, что замолчали, не рассказали, не показали, и поэтому уже при подготовке к 1 мая люди даже вышли на 1 мая, если помните, да, ну если по рассказам, то в общем-то поэтому и произошла такая ситуация, что э, надо было, надо было сказать о том, что такое произошло, тогда бы э, жертв было значительно меньше. Какие были ваши подальшие действия и как уже официально вы стали ликвидатором? Ну, когда я приехал сюда уже в город Кировоград, э, то в общем я э, Первое, то, то, что уже когда было, через несколько дней мы сообщили о том, что произошло такое, мы поставили систему оповещения, вот, сработало уже как положено. Определились контроль за радиоактивностью на территории Кировоградской области, Определи, на, на, начали в первую очередь вылавливать те машины, это беженцы, которые шли из Киева, машины с киевскими номерами. Был тогда, я помню, полковник, в то время майор Лунев, вот начальник ГАИ, который э, вылавливал машины. Машины на открытую стоянку стали в одном месте, проверяли зараженность. Э, женщины, которые были там вот, беременны, попадались, помню, с, э на этот роддом, который на Николаевке находится, туда отправляли их для обследования. В районе 4 больницы там находились люди для обследования после зараженности, там, там проходили. То есть Тут -то на вели, одразу приезжали люди из зоны да, вражения. беженцы были, люди бежали. Люди узнали потом, или в процессе так узнали, они бежали с этой чернобыльской зоны. Они понимали, что там опасно. Вот. Поэтому вот такая вот тогда ситуация. Произошла. И когда Собственно, вся эта, вся, вся эта пер, первая часть работы прошла. Вот, мы уже выехали на замену, так сказать, Киевской области, меняли в Чегороде, Чернобыле. Я Сколько встал... часов прошло после аварии? Ну, после аварии, когда, когда мы поехали... Когда вы поехали так? Июнь месяц был, да. Июнь, июль месяц мы находились там. Мы выехали, меняя Киевскую область, заменяли... Я же с тачкой не бегал там. Я находился начальник оперативного отдела оперативной группы ГОССР. Ну, моя задача заключалась в чем? Утречком на вертолетную площадочку там по времени было определено. Облетаю вот это вот все дышло, которое там порвано было, тот блок, который полуразрушенный был. И по фону, вот куда дует, дует, ветер, вот определялись, какой, какие уровни радиации находятся за чертой, куда выходит. И вот первая территория, Злынка, допустим, только не наша Злынка, а Злынка Брянской области, это я давал рекомендацию в правительственную комиссию, для того, чтобы этих людей проводить эвакуацию, отселять оттуда. И вот они, это первый, называется, пошел. И вот так вот каждый день, нанося на карту родиться, каждый день на карту нанося данные радиации, мы давали возможность людям уйти от радиации, проводить эвакуацию в те или иные места. Вы сами разумели, насколько это загрожает вашему здоровью и вот вашей коллеги по претензии, кто был поруч с вами, понимали, что происходит в зале? Конечно, конечно, я все понимал. Дело в том, что я же говорю, что я уже не первый раз встречался. Просто единственное, я когда увидел эту чернобыльскую аварию на Еву, я видел, какая там была несуразица, какая была паника, даже в самом Чернобыле, когда приезжали КАМАЗы, выгружали имущество, продукты и все остальное, выгрузили и быстро назад. Вот. Я проживал в самом Чернобыле, в телеателье. Э, нами командовал в то время генерал-лейтенант Максимов. Это был у нас главный химик страны, военный химик Пикалов, а это его заместитель. Вот. И, в общем-то, он рассказывал, как надо себя вести, дополнительно к тому, что уже имели знания. Поэтому вот оперативная группа занималась вот этими вот основными вопросами. И знали о том, что это опасно. Сегодня вы поддерживаете связь с тем, с кем звала доля на Чернобыльский АЭС? Да, обязательно. Вот. Дело в том, что вот нас, товарищи, которые там были в тот момент, осталось очень мало. Вот один товарищ проживает там в России сейчас из Малков, тот, который первый строил могильники. Вторая там женщина была, секретарь, секретарь производства, секретного дела производства. Люненко Наталья Николаевна, она, проживает тоже здесь, в Кировоградской области. Ну, некоторых я еще вижу, а многих уже давно нету. Скажіть, як Ви вважаєте, чи достатньо сьогодні держава робить для того, аби уникнути подібних ситуацій у перспективі? Чи достатньо ми захищені? Я так розумію, Ви хочете задати питання стосовно того, що достатньо для держави зберігатися про тих людей і настільки ми захищені або ні? Я маю на увазі, чи достатньо робиться для того державою, аби уникнути ситуації подібні, яка трапилася на Чорнобильській АЕС? Я думаю, что нет. тобто, чи в порядке сегодня наши реакторы? Чи отстаживаете вы такую информацию? Чи остался, скажем, такой острых, чтобы этого не повторилось снова? Я думаю, что все проблемы, которые у нас происходили и сейчас, и которые раньше происходили, это того, ввиду того, что не хватает денег ни на что. Вот. А, принцип такой, о том, что раньше вот, эти вот, все, вот эта станция, она сдавалась в честь какого-то съезда КПСС. Охладитель, допустим, был не выполнен. вот. Я в прошлом году, в 2012 году, э, приезжал в город Чернобыль, э, ну посмотреть те места, где я раньше был, там, поглядеть, побеседовать с теми коллегами. Вот, допустим, мой коллега сейчас начальник э, штаба Чернобыльской зоны. 30-ти, действительно, генерал Волка был замминистра у Валерия Михайловича Кальченко в свое время. Вот я с ним до сегодняшнего дня дружу. Мы посмотрели, что там на сегодняшний день делается и как это все восстанавливается. Сложностей бой, очень много вот, ну, сейчас вот готовится э, укрытие, которое будет закрываться, видимо, через год, я так думаю. Э, только после того, когда через год это укрытие закроется, вот, закроется то, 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 э, то, что построили э, саркофаг мы в свое время, вот, то после этого можно будет уже конкретно установить, э, что там творится внутри. Потому что сейчас э, еще конкретно об этом сказать не может. И та, информация, которая проходит по разным сайтам, там, или выходит даже официально, ну, о том, что там надо, можно поехать туда, типа, посмотреть, типа, экскурсии сделать за 100 долларов, там, или за 150 долларов для иногородних, это неправильно, этого делать не советую, по крайней мере, я, потому что я был на тех территориях, видел, да, там сейчас проживают, в Чернобыле на сегодняшний день проживают порядка э, 6 тысяч э, человек, из них 4, э, из, из них, значит, две тысячи – это бабушки и дедушки, которым в свое время Ющенко разрешил вернуться назад. Они получили квартиры. Это говорите, да, на да, да, да. Это, я считаю, 30-10 километровую зону. Это же зона, которая начинается за детятками. Чернобыльцы, если я называю название, там, Люлевка, Пачи, Детятки, они знают. Люди знают. Да, люди знают, о чем я говорю. Так вот, и, 6, и 4 тысячи человек, это рабочие служащие из тех шести. Это те, которые сейчас строят это новое защитное сооружение укрытие, которое, в конце концов, будет его закрывать. Ну, тоже говорят, на много лет, там есть недостатки многие. Но могу сказать одно, о том, что работа очень длительная, работа очень длительная. И в ближайшее время, в ближайшее время, покуда хоть и, хоть и будет все это сделано, в ближайшие как лет 40 не будет туда дороги для людям где-то проживать мы когда Поэтому уезжали с Припяти хотите... я можно запомнить если да. когда мы уезжали с Припяти мы думали что через э, Чернобыль с Припяти мы думали что будет производить эвакуации это и, это на сегодняшний день этот вопрос уже так сказать не стоит Тобто питання досі гостра і болюче. Очень гостре. Я вам дуже дякую за розмову. Нашу. Маємо, на жаль, завершувати за браком часу. А глядачам я хочу нагадати, що в нашій студії сьогодні був Олександр Дубенський, викладач навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Кіровоградської області, полковник запасу, а головне ліквідатор першої категорії Людина, яка, як ніхто знає про Чорнобильську АЕС і те, що там трапилось. Спасибі вам. Всього добро, удачі всім і здоров'я.